September 25-ին Edward's Lane-ի մարզադաշտում Արարատը խաղում է Torpedo-ի հետ Մոսկվայի Արարատը։ Այս թիմը ասում է շատ հետաքրքիր է, քանի որ նրա սեփականատերը հայր են, որ մարզում են Ալեքսանդր Գրիգորյանը եւ իհարկե կրում Արարատ Սուրբանը։ Որթե ամեն ինչ թիմում նորմալ է եւ այս պահին Արարատը գնում է 3-րդ դիվիզիոնի առաջին տեղով եւ սա կենտրոնական դուրի հանդիպումն է, որովհետեւ խաղում է Տորպեդոյի, որը 3-րդ տեղում է։ Բացի այդ խաղը հետաքրքիր է նրանով, որ Տորպեդոյի 2 բակուներ համարվում են Ռուսաստանում ամենաագրեսիվն ու վտանգավորը։ Խաղի ներկայն է ֆուտբոլային շարժման ներկայացուցիչները, ովքեր Երևանից ավտոբուսով ժամանել են, երկու օր ուղևորվել են։ Առաջացինք համատեղ ենք մի քանի խաղեր, ՑՍԿԱ-ի Մանչեսթեր եւ Տորպեդո խաղերը, հրավեր եղավ Արարատի ղեկավարության կողմից, որոշեցինք անպայման Վաշինգտոնն են խաղը եւ ինձ լավ քանակությամբ կարողացան ենք հասնել մրցավայր եւ բավական հաճախ խաղ ենք հետը։ Այսինքն Արարատի նախաձեռնություն էր ձեր համանանը։ Ցանկությունը կար, Արարատի կողմից էլ նախաձեռնություն եղավ, որոշեցինք անպայման միանալ եւ 50 հոգով այստեղ ենք։ Իսկ ինչու ենք այս խաղը։ Այ կարծում եմ, որ խաղը առաջի տեղի համար է եւ շատ ցած ասած կլյուչեվայ խաղ է եւ առաջի լիգա դուրս գալու համար շատ կարեւոր նշանակություն ունի ու շատ ասեմ զարմանալիորեն երկու գոլ բացթողելուց հետո թիմը կարացավ ուժ գտնի, երկու գոլ հետ բերեց։ Խաղի ներկայան բազմաթիվ հայ-հայտնի մարզիչներ, ֆուտբոլասերներ եւ ընդհանրապես բազմաթիվ հայրեր ենք ասարենք։ Արա Տորպեդո խաղի ներկայ է նաեւ Լակոմոտիվ եւ Հայաստանի ազգային հավաքականի մարզիչ Սարգիս Հովանեսյանը։ Ինչ տպավորություն եք ընդհանրապես Արա պրոյեկտից։ Իրոք շատ շատ լավ տպավորություն է թողնում Արարատի խաղը, ճիշտ է, խաղի սկիզբը այդքան էլ տպավորիչ չէր, բայց երկու գոլից հետո տղաները սթափվեցին եւ հավասարեցին հաշիվը։ Եվ հույսով եմ, որ երկրորդ խաղակեսին ավելի կավելացնեն, ինձ թվում է պետք է, որ հաղթեն այսօր։ Ես շատ մեծ հույսեր եմ կապորեցնում անպայման կհաղթեն։ Իսկ շատ էին հետաքրքիր է, թե դուք ինչու եք ներկան մարզադաշտում, հնարավոր է հետագայում Արարատի հետ համագործակցեք։ Ու դեռ ոչ, ուղղակի այսօր մեր մոտ ազատ օր էր, երեկվա խաղից հետո հնարավորություն կար դիտելու խաղը, քանի որ ոչ մի անգամ Արարատի խաղերին ներկա չեմ եղել, ու այսօր իրոք ստացվեց եւ ու իրոք այնպեսի խաղը, որ շատ հնարավոր է, որ առաջի տեղը այս խաղից հետո որոշվի, չնայած շատ խաղեր կան, բայց շատ կարևոր հանդիպում այսօրվա խաղը։ Իսկ հավատում եք, որ Արարատը երկար մնացող պրոյեկտ է եւ կարող է իրոք մեծ բաների հավակնել։ Շատ մեծ հույսեր եմ կապում, որ երկար պրոյեկտ լինի, ինձ թվում է ժամանակը ցույց կտա։ Հիմա շատ դժվարանում եմ պատասխանել, բայց քանի որ լուրջ մարդիկ են գլխավորում Արարատ թիմը, ինձ թվում է, որ պետք է թիմը շարունակի իր գոյությունը։ Որքան էլ զարմանալի չէ այս խաղը մեկնաբանում է Վլադիմիր Ստակնիկը, որը հայերի հետ մեծ կապ ունի, նա նրա տատիկը հայ է, նա շատ հաճախ է հայերի մասին խոսում եւ մեկնաբանում։ Վլադիմիր, здравствуй, я о том, что ты всегда комментируешь, что связано с армянами, и теперь матч
Арарат на Арпеда комментировал ты. Как получилось так, что именно ты комментируешь, и какое у тебя впечатление от команды? Ну, меня уже несколько раз приглашали комментировать домашние матчи, которые проводят здесь, на стадионе Торпедо. Не в первый раз, но если у меня есть возможность, то я соглашался. Но, в принципе, я как-то в этом году ПФЛ осваивал. Я уже комментировал один матч команды «Велес». Вот, и вот и несколько матчей «Арарата». И поскольку я знал, что встреча с «Торпедо», ну, это такая встреча, которую, в общем, о которой знали, и которую, ну, наверное, чуть-чуть, так скажу, даже громко ждали. Ждали, потому что, ну, «Торпедо» – команда с большой историей, «Арарат» – команда с большими амбициями, команда, о которой очень много писали в этом году. А поэтому было интересно, что в итоге получится. А по игре? Ну, во-первых, очень много людей. Понятно, что очень много болельщиков «Торпедо», но и болельщиков «Арарата» немало. Фактически, я думаю, что несколько тысяч человек на матче третьего по силе дивизиона. На самом деле, это очень здорово. По игре, на самом деле, вот для того, чтобы матч смотрелся, необходимо две вещи. Это скорость и борьба. Даже если есть там технический уровень, не всегда высокий, поэтому так много людей ценят низшие английские дивизионы. Вот сегодня и скорость, и борьба, и интрига, и, в общем, бодрость, все присутствовало. «Торпедо» очень хорошо провело, наверное, первую треть матча. Потом сказалось все-таки индивидуальное мастерство некоторых футболистов «Арарата», и в первую очередь, конечно, Романа Павлюченко. Вот. Но в целом очень неплохо. Ты сказал, у «Арарата» амбиции. Соответствует ли амбиции составу? Пока да. Мне кажется, что неплохо команда выглядит. Единственный такой несколько забавный факт, что в какой-то момент единственный футболист с армянской фамилией вышел на поле в составе «Торпедо» – Галаян. Потом, правда, вышли еще люди с армянскими фамилиями в составе «Арарата». Но да, состав соответствует, хотя понятно, что если команда планирует там и дальше выступать, ну, они сейчас как бы декларируют, что они ФНЛ хотят, надо будет еще, конечно, его укреплять. Для второй лиги, для ПФЛ, безусловно, «Арарат» выделяется, и видно, что запас прочности достаточно велик. Ты всегда говоришь, что симпатизировал ереванскому «Арарату». Можно сказать, что уже будешь симпатизировать также и московскому «Арарату»? Но на самом деле, ереванский «Арарат» – это мое детство. Вот, кстати, по этой же причине я и «Торпедо» симпатизирую, потому что, конечно, они сейчас переживают очень непростые времена. Насколько долгосрочный проект московский «Арарат», мне сказать крайне сложно, потому что был же буквально 2 недели назад, стали писать, что все, этот проект практически закончен, потом опровергли, сказали, что и дальше все будет нормально. Поэтому нужно посмотреть, что в итоге получится из московского «Арарата» через год, через два. В «Арарате», в московском, есть очень важная черта – это частный клуб. Поэтому в данном случае, там, конечно, там можно рассуждать, что лучше бы там клубы с деньгами появлялись не только в Москве, ну и не знаю, там, в Перми или там в Саратове, но поскольку это частный клуб, то значит он может играть там, он должен играть там, где нужно владельцам, чтобы он играл, а чем больше частных клубов в любом футболе, это лучше. Но вообще ереванскому «Арарату», уважаемые армяне, тоже надо помочь. Саракалсон Владимир, «Арарат» Хуптур? Сегодня определенно у «Арарата» все получилось. Спасибо. Поимень Григоряна. Торпедовцы более конкретные. Они всегда прямолинейные. Они конкретизировали, как куда конкретно. Ну, я, в принципе, после матча поблагодарил их, тоже показав им некое мой посыл, что я сделаю, допустим, если увижу такого человека, который захочет меня, скажем так, поймать. Вот. В принципе, каждому из них я дал посыл. Вот. А дальше дело за ними. Я доступен. Мой телефон 8-919-0589. Пожалуйста, я доступен. Звоните. А какие ощущения от матча? Ну, очень приятно, потому что, ну, действительно, прямой непосредственный конкурент обыгран. И дело даже не в этом. Сам ход игры, по ходу игры 2-0 проигрывать и выиграть, конечно, я думаю, что только положительные ощущения вызывает такая игра. Но, честно сказать, она не отражает полностью содержание игры, и я действительно очень впечатлен уровнем соперника, потому что это костяк команды молодые ребята, 19-20 лет,
18. Поэтому, честно говоря, я впечатлен. А что насчет Арата? Все проблемы уже можно сказать, что урегулированы? Ну, я думаю, что да. Я думаю, что да. Мы четко сейчас понимаем, что нам нужно и как нам этого добиться. Вот. Мы на стадии становления, и я думаю, что вот главное нам сейчас вот этот этап пройти. У нас будут еще впереди серьезные игры. И я говорил уже об этом, что еще один из конкурентов — это Брянск, который поставил задачу выхода в первый дивизион. Обоснованные абсолютно задачи. Были привлечены очень серьезные футболисты, вот буквально как бы на флажке заявлены. После этого команда в 6 турах одержала 6 выигрышей. Вот. Поэтому надо пройти этот этап и уже зимой думать, как двигаться дальше. А окончательная цель — это первая лига? Ну, конечно. Это однозначное условие. И других нету каких-то вариантов. Только первая лига. Арарат все-таки армянская команда. Будет пополнение армянских футболистов? Ну, понятное дело, что за Арарат без армян, да? Конечно, мы хотим пополниться и молодыми ребятами, и ну, опытные, я назову так, до 25 лет, да, то есть у которых еще есть перспектива. Но пока мы играем во втором дивизионе, дело в том, что это должны быть армяне с российским гражданством. То есть в этом плане мы немножко лимитированы. Когда будет первая лига, будет проще, потому что мы можем, ну, как бы, у нас есть варианты, конечно же, привлечь ребят, ну, иностранцев. Кто-то имеет гражданство, кто-то граждане Армении, они, кто-то иностранцы из дальнего зарубежья. Но мы стараемся сейчас уже вести работу по армянскому рынку, скажем, футболистов. Спасибо большое.